Александр Витальевич Красовицкий, соорганизатор круглого стола выступает. Хочу проанализировать ситуацию с точки зрения человека, который находится, пусть там, в малом или в среднем бизнесе, ситуацию с таможенным союзом или с Европой. Но я бы разделил заинтересованных лиц на четыре категории. Это политическая элита, это крупный бизнес, это средний и малый бизнес, и это население. Если начинать сверху, Политические элиты, собственно, и создали это государство и выделили его для того, чтобы жить без контроля сбоку. Соответственно, вхождение Украины в любой союз, э, в Европу или, или в, э, в Евразийский союз, или в, любой, в любой максимальной или минимальной интегрированной форме, будет приводить к контролю со стороны партнеров по этому союзу. Думаю, что совершенно очевидно, что любая элита не заинтересована в таком контроле, кроме двух ситуаций. Первое. Очень сильный президент на первом сроке, который уверен в том, что второй срок будет, может повести страну в Европу, понимая, что если договориться о каких-то очень существенных инвестициях и понимая, что он в разделе этих инвестиций поучаствует и станет отцом народа. Очень слабый президент скорее поведет повезет страну в Россию, потому что там он может получить лично для себя гарантии после завершения. Своего, своего единственного срока в такой ситуации. Во всех остальных вопросах очевидно, местечковость победит. Крупный бизнес. Похожая ситуация. Большая часть крупного частного бизнеса в Украине связана с эксплуатацией своих ресурсов страны, либо с малой степенью их переработки. Очевидно, ресурсы уже поделены и делиться с кем-то третьим, пришедшим на этот рынок, как с европейцем, так и э, с россиянином, никто не захочет. Соответственно, крупный бизнес Украины будет до последнего сопротивляться любой серьезной интеграции. Средний и малый бизнес. Очевидность насыщения европейского рынка не требует комментариев. Никто Украину на этом рынке не ждет. Очевидность насыщения украинского рынка продукции российских предприятий тоже, тоже понятна. Да, вот как я могу привести пример свой книжный бизнес, мы понимаем, что 92% книг, которые, за исключением учебных и юридических, которые продаются на украинском рынке, это книги изданные в России. При этом мы имеем колоссальные технологические проблемы по продаже своих книг на российском рынке. При этом понятно, что в случае э, таможенного союза не только книжники, а там сыровары, мясопроизводители и кто-то другой в состоянии, который, которые не занимаются эксплуатацией недок, э, в состоянии э, резко увеличить свои объемы за счет приобретения э, возможности работать на огромном, э, не дефицитном, но недозаполненном рынке. Соответственно, понятно, что значительная часть среднего бизнеса таким образом будет э, ориентирована, если их спрос ориентирован будет на Россию. Население. Наверняка значительная активная часть населения заинтересована в том, чтобы э, уехать из этой страны. Проще уехать в богатую Европу и э, каким-то образом там пристроиться, если Украина интегрируется не в таможенные структуры, а в Европу вообще. Через таможенные когда-нибудь, но этот миф, по крайней мере, Существует и, и многими воспринимается как реальность. Э, та часть населения, которая хочет жить здесь, э, видит прямой повод для вступления Украины в, в Тороженный Союз, потому что опять же, может быть миф, может быть не миф о дешевом газе и, соответственно, о дешевых коммунальных услугах, о каком-то воспоминании о том, как было хорошо 20 лет назад или еще о чем-то, э, создает ту часть электората, которая будет очевидно хотеть в таможенный союз с Россией, и такого электората может быть больше, если провести четкий референдум. Да, вот одна чаша весов, вот вторая. Никто референдум, естественно, у нас в стране не объявит. Как мы видим, учитывая, что ресурсы для принятия решений находятся в, группу, в составе первых двух групп, то, скорее всего, никакое не половинчатое решение у нас принято не будет. Возвращаясь к словам Ростислава Владимировича, с, с которых он начинал сегодняшнее мероприятие по поводу революционной ситуации. Я так понимаю, что революционная ситуация все равно будет дозревать до какого-то очень решительного взрыва. Эти взрывы могут быть как, как снизу со стороны населения или малого бизнеса. В момент ли выборов появится мои какой-то другой, но он может появиться так и с экономической стороны, когда э, дефолт станет из э, возможной пугалки, станет реальностью, когда он произойдет, и после этого Украине все равно придется вынужденным образом, но уже в совершенно критической ситуации принимать решение. Да. Кто даст деньги для выхода из катастрофы? Вот туда, туда, наверное, мы и пойдем. Поэтому я бы... Э, скорее относился к, этому, к этой дилемме пессимистически, что все произойдет, но произойдет в самой тяжелой форме, которая приведет к проблемам, а не к решению вопроса. Спасибо. Благодарю вас, Александр Витальевич, Я хотел бы посоветоваться с вами. Потому что у нас э, до перерыва осталось около получаса. И в том, потом -то, мы выступаем, значит, это, это 3-4 человека. Но ну, если э, ужаться и чуть-чуть растянуть, то пять. Значит, уже желающих выступить больше. Из них как минимум три человека, это люди, которых могут ждать студенты. Профессор Михаил Александр Дмитриевич, ну, профессор Матюшенко, Юрьевич и Никитин Владимир Валерьевич. Я бы хотел узнать. Э, все ждут студенты или кому-то можно дать слово во второй половине нашей дискуссии? Все ждут, если не студенты, то дела. Понятно. Давайте тогда я предлагаю прийти следующим образом. Значит, мы будем чередовать выступающих. Вот общественность вот университета, тогда все будут находиться сказать, в равном положении. Значит, пожалуйста, поскольку нужно, что у нас выступала общественность, да? Тогда я предлагаю э, выступить Михаилу Александр Дмитриевича, а потом мы пригласим Дмитрия да, спасибо Я как бы желание. Просто хочу сказать, что это крупнейшая, основном, это стратегическая ошибка нынешнего правительства, которая будет иметь переходящие последствия, если решение не будет принято. Об этом, в общем-то, Слава Иванович сказал, что время не ждет, и чем быстрее Украина обратится, тем быстрее мы можем преодолеть. Это, кстати, за счет обращения к демократическим или, скажем, патриотическим качествам наших бизнесменов, предпринимателей, которые будут вкладывать, которые будут развивать, которые будут заботиться о Украине, будут вводить свои инвестиции. Но они действительно, вот Лисабан сказал, что благодаря желанию это просто делать не могут, потому что не думается, что до тех пор, Украина не сделает правильного выбора, сильного выбора, она не станет сильной, а сильный выбор сейчас это единственный выбор сильный выбор потому что к этому подталкивают и ну, тот момент, который был оговорен, они играет я помню когда один из я плачу страны запада сейчас все-таки идут на восток так если они идут на восток и понимают зачем они идут на восток, то почему Украина, находится ближе всех к этому востоку, и для которой открывается двери на этот восток, она не делает этого выбора, пытаясь привязаться к Европейскому Союзу, чтобы потом его обозе, может быть, в конце концов, прийти к этому востоку. Она теряет время, она теряет ресурсы, она теряет возможность покорения этого кризиса. Второй момент, который мне кажется очень важным, это не учет того, Обстоятельство, что сильными сейчас, становится не просто отдельные государство. Украина сама по себе не может стать сильной, какие бы она усилия ни была Сильными становится объединения, Геополитические объединения, близкие по духу, по этносу и так далее. То есть то, что называют цивилизацией. Еще приходится есть славянская цивилизация, есть, можно видеть восточноевропейские цивилизации и так далее. И мне кажется, что в этом отношении как раз Украина... Ближе всего. Конечно же, Россия в этом плане, потому что э, духовно религиозные скажем, общие корни, да, культурные корни – это важный фактор становления любой экономики, стабилизации любого государства. И до тех пор, пока наши наше правительство не будет понимать, пока оно будет заколебаться, вопрос это не будет решен. Но мы видим, кризис сильно назрел, кризис усугубляется все попытки создать некую общепатриотическую идею во имя Украины, они заканчиваются ничем, потому что есть сильное противостояние все-таки между как, как, западными областями и украинскими. И потому что, скажем, в основе лежит неприятие, абсолютно нет. Это игры политика, которые ведут к этому. И мне кажется, что несмотря на те общества для убеждения в том, что действительно спасение Украины, ее будущее, ее сказать, сильное бытие и благополучие граждан действительно присоединили к таможенному союзу. Да, это не, мешает, скажем, работать с его опыль, а это не мешает поддерживать с ней тесные отношения, может быть, составлять то итоги и не войти туда, потому что, насколько я знаю, что в общем, Россия тоже достаточно тесно работает, с Западом достаточно тесно работает. Европы, и, может быть, у нас скорее получат те преференции, э, за которые как бы, рады Украины, которые нам возникают, как раз ну, допустим, открытие свободности виз для поездки в Украину, для поездки в Европу, как будто вот, это самый важный для жителей Украины. Да, это очень важно, конечно, Европа свободна, но, да, еще можно не говновить, скажем, если взять то, что у нас 70-80% людей, которые не могут, скажем, доехать до Киева, не говоря уже о доехать до Москвы, потому что средств не хватает. какие поездки можно идти и, и а поездки в Европу? Поэтому я думаю, что если нам двигаться, если нам прилагать какие-то усилия, если как люди, которые стоят в курсе, за выбор украинцев, Благодарю. Пожалуйста, Дмитрий Кубин. Да, мы попросим выступить Владимира Валерьевича. Я хотел бы... Здравствуйте. Я хотел бы вот на что обратить внимание. Я сейчас не буду говорить, что лучше или что хуже. Я обращу внимание на то, что пропаганда, разъяснение о том, что есть такой таможенный союз, практически не проводилось или проводилось негодными средствами она была, во-первых, безадресной. То есть непонятно вообще, к кому обращались люди, которые предлагали таможенный союз. Грубо говоря, они говорили, не, не было адресного обращения к местному бизнесу, к местным властям, и не было обращения к населению, не было обращения к другим важным фокус-группам. В результате, когда безадресно то это все равно, что если бы уважаемые университетские преподаватели получили бы приглашение на конференцию в Рангун, но при одном условии – знание берманского языка, то есть мероприятие не для них. А раз нет адресного, то постоянно возникают страхи. Действительные или мнимые – это другой вопрос. То есть страх рейдерского захвата с одной стороны и страх так называемого обоза, для местных властей, что без них тоже обойдутся в этой интеграции. Поэтому, если сторонники хоть таможенного союза, хоть евроинтеграции хотят проводить эти идеи на территории Украины, идеи должны иметь адресаты. Как, как идея евроинтеграции наталкивается на жестокий визовый режим. И тем самым, как говорится, по адресу не доходит. Вот на что я хотел бы обратить внимание. Поэтому не надо пугать, не надо стращать, надо объяснять, кому и зачем это выгодно. И более того, насколько это безопасно для конкретных интересов. И тогда этот разговор станет более предметным и менее зашоренным и менее идеологическим. Спасибо. Спасибо что я не представляю себе, как можно более убедительно обращаться к целевой группе, чем это сделало Министерство экономики Украины. Оно село и написало сразу для всех. Для власти наполняете казну, для бизнеса получаете рынки, ну и, наконец, для населения. И сделало это с расчетами, причем они же не секретные, их может получить каждый. Так что, собственно, еще надо сделать, для того чтобы э, целевые группы поняли, что им это выгодно, а мы ну, тоже не прощаем, но мы это все понимаем, что э, ситуация не улучшается. И мы понимаем, что ситуация не может ухудшаться бесконечно. Вот, вот, собственно и все. И, наверное, опять же, потому и э, обсуждаем эту проблему, что пытаемся найти какие-то более убедительные слова. Пытаемся в очередной раз обратить внимание на то, что мы считаем правильным. Пытаемся в очередной раз услышать э, аргументы тех, кто считает, что допустим может возможность совершенно неправильно, а куда-нибудь еще мы можем когда-нибудь вступить. Понятно. Ну, давайте будем вместе читать то, что написал Иминэкономим развития ну, Хотя бы. Да, пожалуйста. И будем читать еще что-нибудь, кроме сообщения об очередных 7 миллиардов за ним неполученный газ.